Сейчас немножечко еще подпалю. Достаточно сложно развести такой труд, потому что это сухие листья ивы, а ива очень плохо горит. Ну, вроде как пошло. Сейчас я попробую проверить. Да, вроде пошло. Немножечко давайте будем уже подкладывать другие. Уже будем листья прям вот такие вот подкладывать. Маленькие палочки. Это обязательно на самом деле, потому что без этого тогда просто листья прогорят, и вы не успеете ничего подложить.